Мы продолжаем нашу историю с камином, у которого мы поставили верхнюю часть, и она находится в подвешенном состоянии. И сегодня будем монтировать нижнюю деталь. Закончили очередной проект. Такая красота теперь у нас получилась. Боковые откосы с подсветкой, также с переходом рисунка для создания общей видимости толстомера. Так выглядит это сбоку. Адаптация также с подсветкой и переходом рисунка. С этой стороны также адаптация у нас с подсветкой. И вот здесь два маленьких места стыка, которые, кстати говоря, абсолютно не видно на просвет.